Монако. Жемчужина автомобильного спорта Франции. 19 поворотов. 3 километра 337 метров. 78 кругов. 260 километров 286 метров. От Сан-де-Вод до Антони-на-Гес. От портовой части к городской части. От героизма до трагедии. От победы до проигрыша. Все это Гран-при Монако 2016 года в игре F1 2016 на PlayStation 4. Итак, мы находимся на жемчужине автомобильного спорта Франции в Монте-Карло. У нас остались из улучшений по мощности двигателя коленвал, по расходу топлива производство топлива, по весу шасси задние днище, по прижимной силе мартышкин стул и лобовое сопротивление в воздуховод охлаждения тормозов. И если мы покупаем одно из улучшений под конец Гран-при Монако, то это улучшение будет выставлено на Гран-при Канады как новое улучшение машины Renault. А теперь, кратко и конспективно, отправимся на трассу и посмотрим результаты 3 тренировочных программ. Но перейдем к одной из них. Итак, Гран-при Монако, поехали! If there's one thing Formula One's most famous and challenging circuit probably didn't need, it was a damp and slippery track surface. It's time for a very tricky free practice session then, ahead of this weekend's Monaco Grand Prix. I'm here with Anthony Davidson once again. Nice to see you, Ant, and I wanted to ask you about how you go about improving the car over the course of a practice session. How much would you say is already known from the pre-race simulations? And how much do you have to do, how much do you have to work on with a real car on a real circuit? Well, that's a good question, Crofty, and I suppose the simple answer is that there's no such thing as too much information. As you say, the bigger teams have very complex simulations, vast numbers of clever people crunching the numbers back at base, but what they can't tell you is stuff like how the track condition's going to be, or what the temperature's going to be doing over the course of the day, and how all of that's going to be interacting with the tyre. There are so many millions of tiny variables involved in getting these cars around a racetrack quickly, but the computer can't tailor the car to a driver's specific balance requirements. At some point, you still need to put a human being in there and have them feel it through the seat of their pants. And that's why we end up with different drivers having different setups. So what I'm trying to say is, Crofty, nothing beats on-track testing.
Ну что ж, а теперь мы переходим к обзору 3 тестовых тренировочных программ. У нас получилось собрать все данные по освоению трассы, и мы за это получили 50 ресурс-поинтов. Что же касается контроля резины, то нам не удалось собрать все данные, и за это ничего не получили. Ни ресурс-поинтов, ничего. А вот мы собирали все данные, то что мы вам показывали ранее по квалификационному темпу. И за это безупречное выполнение мы получили 50 ресурс-поинтов. Итого у нас, включая ресурс-поинты для цели команды, 115 ресурс-поинтов. Ну а теперь мы прослушаем голосовую почту в исполнении Эммы Дженкинс, агента нашего пилота Сергея Сироткина. Итак, нам нужно занять 15-ю позицию квалификации, занять позицию уже, чем соперник Ник Росберг, и Кевин Магнусон должен быть выигран во внутрикомандном соперничестве. Ну что ж, отправляемся на квалификацию. Поехали! Циркуит де Монако – одна из лучших трасс в календаре чемпионата мира. Включается ДРС и начинается быстрый круг с первого поворота Сан-Девот на второй передаче. Мчимся вверх к отелю де Пари и кривой его реваш. И только лишь затем снижаем скорость с 7-й до 4-й передачи в связке Масне-Казино и преодолеваем знаменитую кочку перед поворотом Мирабо. Преодолели знаменитую кочку, опускаемся до второй передачи и затем поворот Лёвсхерпен. Здесь главное надо вывернуть четко руль. Преодолели Лёвсхерпен на первой передаче, разгон к двойному повороту Портье правому. И затем устремляемся в знаменитый туннель. Заранее нужно приготовить глаза, иначе можно ослепнуть прямо на выходе. 6-я передача, затем 7-я и только лишь затем 8-я. И торможение в Новель Шикан на второй передаче. И затем устремляемся на вход в портовую часть, вход в бюро этапа на 4-й передаче. Затем короткий рывок к повороту Луи Широн перестроенному. И затем бассейн, комплекс бассейн. И затем левая кривая, повороту Ля Раскас на второй передаче. И затем включение ДРС после поворота Антонина Гес. И круг по трассе Монте-Карло пройден на пол позишн с временем 1:18,2. Вслед за Сергеем Сироткиным уже на 2-м, 3-м и 4-м местах Хэмилтон, Росберг и Кими Рэйкконен. А теперь прослушаем голосовую почту. Для самой престижной гонки нам нужно занять 11 место и занять более высокую позицию, чем Ник Росберг. Кевин Магнусон должен быть выигран во внутрикомандном соперничестве и цель для личного зачета занять как минимум 16 место. А теперь мы отправляемся на основную гонку, главную гонку Гран-при Монако. Поехали! Take a deep breath and enjoy the moment. It's a very special time of the season once again, as we prepare for racing here this afternoon. There's no better test of driver, no more prestigious race to win, no bigger an occasion than the Monaco Grand Prix. The astonishing Circuit de Monaco is, for all intents and purposes, virtually unchanged since its inaugural race back in 1929. The faster cars of today, though, ensure the 19 corners past the casino and along the seafront remain as thrilling as ever. A 2.1-mile lap here takes us around an entire country, yet never more than inches from the race-ending barriers. And as the drivers start thinking about getting a good start and how on earth to get through St-Devote in one piece, I have to wonder, Anthony Davidson, if we might be seeing a safety car or two today. Well, you wouldn't exactly bet against it, would you? Statistically, it is pretty common, of course. About 80% of all Monaco Grand Prix will have at least one safety car. And that's despite the incredible work of the marshals around here, who you'll often see lifting cars out of the way just under the yellow flag conditions. The teams will always plan for the worst case scenario, though, and they'll be making sure various caution periods are built into their strategy models for the race. Okay, it's a short run to St-Devote, and you know what Monaco's like, so try to defend this lead. With that then, let's run through the grid order. It's Renault in pole position then, and Lewis Hamilton completes the front row. Looking down the rest of the grid we have Rosberg, Raikkonen, Daniel Ricciardo, and Vettel, Verstappen, Alonso, Bottas, and Jenson Button, Massa, Perez, Pascal Wehrlein, and Harry Anto, Hulkenberg, Sainz, Romain Grosjean, and Daniel Kvyat, Gutierrez, and Magnussen. Marcus Ericsson and Felipe Nasser starts from the back of the grid. Now it's almost time to lights out, so let's go down to the track. Итак,
главная гонка Гран-при Монте-Карло. Кто же будет первым, Сироткин или оба Мерседес? Сейчас мы это узнаем. Старт гонки начался. Напоминаю, что здесь очень короткий рывок поворота стендовод за несколько метров после стартовой отметки. Но желтый флаг. И что мы получаем? И мы еще получаем добавок вот что. Машина безопасности появилась на трассе, и самое время подумать о смене стратегии. Итак, нас спросили, сможем ли изменить на план Б или оставить тот же самый план А. И в итоге мы переходим на план Б. И заезжаем в боксы для очередной смены шин на суперсофт. И мы возвращаемся на трассу на 13-м месте, позади Monaco Racing Team Рио Харианто. И вот уже данный рестарт гонки, и мы с помощью музыкального сопровождения посмотрим, как наш пилот Сергей Сироткин прошел одного за другим каждого пилота. Райконен, Ферстаппен и Росберг отправились в боксы, а наш лидер Сергей Сироткин ушел в лидеры Гран-при Монако. Все шло гладко 14 кругов, но случился неприятный разворот. И пришлось Сергею Сироткину разворачиваться в какой-то степени, и, потеряв при этом первое место, он решается догонять Льюиса Хэмилтона на изношенной резине. И опять же с помощью нашего музыкального оформления мы посмотрим, как мы догоняли Льюиса Хэмилтона целые круги подряд. И в итоге нам все же удается пройти Льюиса Хэмилтона на торможении перед Сандевод, и это последний круг и последний метр дистанции. Целое количество поворотов позади, и мы находимся уже в Луи-Широне, затем Писин, Бассейн, то есть, и затем Ля Раскас и Антонина-Ес. Два последних поворота, ведущие напрямую старт-финиш, и наш пилот Сергей Сироткин выигрывает 6-ю в карьере Гран-при сезона 2016 года и 1-ю в Монте-Карло. И плюс ко всему он вписывает свое имя золотыми буквами в закрытый клуб победителей этой легендарной гонки, шествующей с 1929 года. A great win then for the Renault team today.
Tell me, Ant, what was the key to this success? Without a doubt, the safety car changed everything today. The key to their success was keeping calm and reacting to the situation quickly. We've seen teams in the past throw away wins because they were too hesitant, but here they were decisive, and that's allowed them to take the advantage. And as the adrenaline dies down after another eventful Grand Prix, here come the top three out onto the podium. Вот так вот завершается гонка в Монте-Карло. Вот так вот завершается гонка шестого этапа чемпионата мира Формулы-1 2016 года в игре F1 2016 на PlayStation 4. И вот результаты на ваших экранах. Сергей Сироткин лидер, Льюис Хэмилтон, Ник Росберг, Дэниел Риккардо, Макс Верстаппен, Кими Рэйкконен, Фернандо Алонсо, Нико Халкенберг, Паскаль Верлейн и замыкает десятку сильнейших Дженсен Баттон на Макларен Хонде. Ну что ж, дорогие мои, а мы с вами встретимся на шестой серии Гран-при Канады F1 2016 для PlayStation 4 вместе с нашим пилотом Сергеем Сироткиным. И как мы обещали каждый третий этап подряд, мы проводим конкурс знатоков и прогнозистов F1. И для начала наш вопрос. Будьте предельно внимательны. Какие трассы, кроме нынешней трассы в Баку, принимали у себя Гран-при Европы Формулы 1? Повторяю. Какие трассы, кроме нынешней трассы в Баку, принимали у себя этапы Гран-при Европы Формулы 1? Ответы пишите в комментариях на канале DZ Геймплея. И сейчас конкурс прогнозистов Формулы 1. Ваша задача отгадать первые две линии стартового поля в карьерном цикле Гран-при Австрии 2016 года. А пока что мы с вами прощаемся. С вами был сегодня DZ Геймплей. Продолжение следует. Пока! Harder, better, faster, stronger.